Дорогие друзья, здравствуйте. Надеюсь, меня слышно и видно. Я приветствую всех, кто подключился. Я вижу 115 участников в нашей с вами онлайн-работе. И благодарю, что вы нашли возможность, отложили какие-то профессиональные свои дела и подключились к очень важному круглому столу. Понимаю, что категория у нас в большей степени это педагоги-психологи, либо те, кто исполняет периодически такие функции в работе с детьми. Коллеги, не зря мы определили именно такую тему нашего круглого стола, и мы уже начали и продолжим серию различных мероприятий, семинаров, круглых столов, совещаний, мастер-классов, поскольку мы все живем в социуме и понимаем те проблемы, которые имеют и внешний, и внутренний характер, с которыми сталкиваются в первую очередь наши дети. Статистику вам чуть позже доведут. Если мы говорим конкретно про эту тему, про преступления против половой неприкосновенности в отношении наших детей, она нас пугает. Она пугает, поскольку это травма на всю жизнь, это большие психические, физические последствия для наших детей. И мне бы хотелось, чтобы мы очень серьезно восприняли ту информацию, которую мы до вас доведем. Уважаемые взрослые, у нас с вами очень большая миссия. Это не просто исполнение наших профессиональных должностных обязанностей. Это в первую очередь работа на предупреждение, на понимание, чем живут наши дети, что их окружает, с какими рисками они сталкиваются. Когда вы сегодня услышите статистику, вы поймете, что очень часто стало такое насилие характерно для условно благополучных семей. То есть там, где мы по формальным нашим педагогическим признакам не видим риска. Семья благополучная, полная, есть дети, ребенок успевает, все хорошо, социализирован, прекрасные взаимоотношения с коллективами, и вдруг такая трагедия. То есть первое – это профилактика. Мы должны более внимательно видеть, что происходит. Второе – это работа с педагогами, которые вас окружают. Уважаемые психологи, это обращение в первую очередь к вам. Вы не только работаете с детским коллективом, вы работаете с классными руководителями в первую очередь. То есть наших классных руководителей надо научить, надо подсказать, как видеть, чувствовать, слышать и понимать каждого ребенка, который находится в классе. И это как раз, наверное, самая важная миссия, которая, на наш взгляд, сегодня, уважаемые психологи, на вас возлагается. Ну и, конечно, максимально, если все-таки такое несчастье произошло с ребенком, максимально в рамках вашей компетенции снизить последствия. Поэтому долго говорить, коллеги, не буду. Вопрос очень важный. Мне бы хотелось, чтобы вы в первую очередь делились друг с другом. Опыт разный. Опыт никогда не бывает одинаковым. Его никогда не бывает много. У вас складываются свои системы работы. Вы взаимодействуете с большим количеством тех, кто окружает вас. Это и сотрудники полиции, это и специалисты комиссии по делам несовершеннолетних, это и руководители образовательных организаций, очень много-много других структур. Но это все взаимодействие, оно должно быть эффективным. Оно должно работать на каждого ребенка, на его психическое, психологическое, эмоциональное, физиологическое благополучие. Поэтому, дорогие друзья, уверена, что та повестка, которую мы заявляем, она будет реализована успешно. И желаю вам все-таки слышать, слушать и услышать самое главное, и реализовать это в своей работе. Республиканское методическое объединение педагогов, психологов, социальных педагогов – это очень важный инструмент сегодня в нашей работе. И поэтому вот такие круглые столы, они тоже являются проводником информации. В свою очередь, мы как министерство готовы поддержать все ваши идеи,
Если вы видите, что необходимо скорректировать те или иные направления нашей работы, мы готовы это сделать, мы открыты, поэтому обращайтесь в первую очередь к руководителю вашего методообъединения, либо непосредственно к нам в министерство, и мы будем слышать и вас, уважаемые коллеги. Ну что ж, я желаю всем эффективной работы, коллеги, насколько возможно я буду подключаться, потому что для меня это крайне важная тема, и то, что будет происходить, мне бы хотелось тоже принять непосредственно участие в нашей работе. Спасибо большое, что предоставили слово, и успешной нам всем работы в дальнейшем.